Пипец. Я вам покажу. Это слишком ярко. Волосы не осветлились. Вот. Такое на сегодня. Понимаю, что я поступаю глупо. Произошла ошибка. Хочу сделать волосы около висков розовыми. Вот такая ошибка происходит уже второй раз. Я опять забыла смыть цвета по очереди. Но покрасить челку чисто в красный, мне показалось это слишком скучно. Назад нет. Ха-ха. Мне кажется, ничего не получится. Типа, я прям уверена. Этот осветлитель не внушает доверия. Прям вообще в доверие не внушает. Внушай! Вторая пошла. Года. Пожалуйста, когда ты будешь создавать моих детей, меня, которая жалеет, что не покрасила всю голову, радужные волосы, которые красят все вокруг себя. Почему? Зачем? Зачем? Зачем ты это творишь, дура? Карина, какая же ты дура. До 18-летия осталось немного. Пожалуйста, не сдавайте меня в детдом. Я постараюсь вас больше не позорить. Огонь, земля, вода. Воздух. Господи, я реально как аватар. Я так рада. А как самый счастливый человек на планете сидела там просто. Ну, посмотрите на эту счастливую морду. Это так плохо. Я была такой красивой. Я была такой красивой. Это так много волос. Это очень много. С днем рождения! Я своей жизнью делаю не так. И почему все катится не туда? Всегда. Ну ладно, розовый добавит, знаете, энтузиазма в мою жизнь. Я не жалею, конечно. Мой клан в Бравл Старс во мне разочарован. Желтого у меня, кстати, не было, я очень хочу. Но когда я поем морковку, у меня становится желтое лицо, поэтому, скорее всего, я буду выглядеть очень желтой. Разочарование. Я заказала себе Макдональдс утром.